Почему? Папа не ждет? Нельзя. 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 Это полицию вызывают, что они э, в принципе документируют, да? Но каких-либо конкретных действий не происходит. Вы знаете, основном это как бы работа мире, как вы уже понимаете. Мы сейчас совместно с мэрией разработали очень четкий план, как борется незаконной парковкой, незаконными застройками, вот с этими лампами. Самое главное, чтобы не поменяли вот менталитет. Не только полицейский, но и вот тут трансформация менталитета тоже полицейского, что нет, меня, я лучше как бы им чем возьму пятки, понимаете? Очень. Нужно Вы знаете почему? Нужно? Потому что это безопасность, это безопасный город, в первую очередь. Вот, очень долго мы должны как бы стараться сменили патрули постоянно мы их видели уменьшилось сразу количество я вам Это, сам, вы, сейчас сейчас очень... я их не вижу вот месяц я не вижу удалось. я вижу битые машины я вам могу прокомментировать про <Nasus> Рекомендовать, чтобы вы поговорили с начальством патрульной полиции Киева. Угу. Давайте все. зайдем ну. в районное отделение нашей милиции. Хотите? Они так да. сильно там напуганы. Они были напуганы во время аттестации. Они до сих пор испуг не прошли. Ну, ну да, там где-то где -то есть такое. Такой... Они наши не... вы знаете, нет. Они привыкли. Я... Везде, всегда. Как бы я еду на трассе, я заезжаю как, как, без предупреждения, например. Подошел, только почему вы себя так ведете? Вас ориентировали на американскую полицию. Я был в Америке 8 лет. Я точно знаю, что в такой бы ситуации. Они бы уже лежали все лицо вниз, и никто бы ничего не сказал. Люди приезжают, но вопросы не решают. То есть они улыбаются хорошо, там профессиональные навыки, не писали, но нет конкретного результата. Их мягко выражаясь, не боятся. То есть я понимаю, что с ними нужно дружить, но на вот не как человеку обычному простому, который попал в неприятность, мне нужен результат. Чтобы только самоупоминание о полиции, значит, уже вопрос был закрыт. А так, ну, пускай приедут, ну и Вы что? Вы знаете, ну, да, я с вами, давайте, ну, хорошо, ладно, есть камеры, есть камеры, ничего. Вы знаете, а да, вы правы. А, вот есть такой-то золотой музык, да, такой грань. Где надо как бы поступить жестоко, где где надо поступить с ну, особенно люди должны почувствовать, что полицейские это а, первое лицо государства, которое помогает. Да, будут такие моменты некомфортные, потому что наше, наше общество пока не поможет так, если не изменения. Будет такие вопросы. Но еще, чтобы вы понимали, нам поступает очень много жалоб, что убрали вот машину какого-то VIP человека, что оштрафовали какого-то человека, что почему оштрафовали именно его, если там стоят очень много как бы машин других людей, понимаете? Так что я думаю, что пост... ну, так, 25 лет, даже больше, там, сколько у нас это, вот, была система, которая реально как бы не работала так, как бы нам хотелось. ну 20-30, даже, даже больше. Да, ну, не толерантность криминалом. Криминал на рынках. И коррупция. Будем стараться, чтобы как бы, постепенно каждый человек. Очень, есть очень важно, чтобы э, камеры были правильно расставлены, это Да, вот. чтобы камеры перегревали все углы абсолютно, это очень важно. Вот, ну, для ну, этого да, надо а их надо... максимальное количество. Сколько у вас камер? Ну, сейчас уже 22. А где пункт, где вы видите? Сейчас сайт. Вот, ну во-первых, сейчас можно, туда вот так вот. А и... это сайт? Да, это на... не. 20 машин, да. Смотрите, помогите мне, напишите на Facebook. Надо поменять закон, чтобы вы штрафовали не водители, а транспортные средства. Понимаете? Надо, чтобы вот вы писали там письмо счастья так называемое и положили на капот. А потом они должны оплатить штраф. Я просто могу сказать, что допустим... Пишите об этом. Ну хорошо, я понял. Не вопрос будем писать. Просто... Это уже очень много лет. То есть не безразличные. Ми, не митинги, а уборка территории. И я помню, я участвовала вместе с моими детьми, когда мои дети убрали один раз набережную с такими большими мешками, они потом уже приходили и никогда не бросали никакой мусор. Точно так же люди, вот все привыкли здесь парковать машины. С этой стороны бульвар, и вот видите, а с этой при, стороны. При, при, при вас паркуется и все. Ну, Мы вас в лицо домофон видим Предупредили Нет, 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 нет. Домофон здесь работает Сколько здесь человек? Взагали праздник ТВ или все? Да, здесь вот <реклама> Сингельный... А, тут? Да Начальник, заступник... Я начальник, два заступники і три опера. І чергова частина. Це ага. тут, в самому приміщенні знаходиться. Ага. Сколько ви в день приймаєте? В районі сорока. Ви орендуєте, так? Да? Ну, міліція, поліція орендує. Ще старих времен. Руки більше 20 Недостатньо, щоб сказати. У вас сколько зарплата? Сім. Ну, скажу, на... О, ну в мене посада начальника. 20 років вислуги і ну, армія 22 років. Затримання все, але, на жаль, вони, як всі думають, що це місцеві, на жаль, вони от, як не затримання, так він і не місцевий. Mm Як правило, ну, по крайній мірі, затриманих це 90% не місцевих мешканців. Your eyes had wandered off you, something distant, cold and gray. I guess you didn't see it coming. Someone's gotten used to slumming, dreaming of the golden years. I see you had to change careers. Far.